Добро пожаловать обратно в Спектрум. Сегодня мы собираемся заглянуть за кулисы. В процессе создания тонкого среза мы начнем с обзора нашей лаборатории, а затем выйдем на площадку и проследим за процессом шаг за шагом. Итак, большая часть нашего оборудования была изготовлена машинистами и производителями в соответствии с нашими техническими требованиями, потому что очень мало машин, имеющихся в продаже, подходили для этого. Для того, чего мы действительно хотели. И машины также прошли через множество различных модификаций. Мы вносили улучшения в ходе исследований и разработок, находя более эффективные способы улучшения машин. Многие люди, работающие на производстве, будут хорошо осведомлены о взаимосвязи между материалами, машинами и техническим персоналом. И вы никогда не сможете заставить роботов изготавливать тонкие профили. Мы думали об этом так же, как все думали бы об автоматизации, но здесь просто невероятно мало того, что вы могли бы автоматизировать. Таким образом, по-настоящему хорошее отношение – это хорошая машина в руках квалифицированного специалиста. И именно это сочетание позволяет нам производить 5000 тонких профилей в год. Когда в Спектрум поступает новый заказ, мы проверяем все документы и вносим информацию о заказе в нашу базу данных. Здесь указаны специальные приготовления, сроки выполнения заказа и контактная информация клиента. Сэр. Затем каждый образец помещается в пронумерованную ячейку. Печатаются соответствующие этикетки на породах, и заказ передается квалифицированному специалисту. Затем он отправляется в лабораторию. Первая остановка – обрезная пила. Многие образцы нужно обрезать, чтобы они поместились в обычную подстилку. Это пресс-формы, которые немного меньше стандартного петрографического слайда. Для большинства образцов отлично подойдет старая добрая дисковая пила с алмазным диском, которая намного безопаснее, чем настоящая камнерезная пила. Алмазный диск с закругленными краями не режет мягкие материалы, так что мы можем не опасаться за свои пальцы. Образцы аккуратно обрезаются, чтобы сохранить площадь среза и важные характеристики, такие как угол падения и угол наклона, а также направление, например, стратиграфическое. После того, как каждый образец обрезан до размера примерно 21 на 40 мм, его помещают в соответствующую форму с идентификатором образца. Когда все образцы обрезаны до нужного размера, их помещают в дегидратор, чтобы удалить всю влагу перед следующим этапом. После полного высыхания образцы готовы к стабилизации путем заливки полимерной смолой. В Спектрум все образцы заливаются с кварцевым песком по краям. Эти кварцевые зерна будут служить ориентиром для определения толщины шлифа на следующем этапе. После того, как кварцевый ободок установлен, готовится двухкомпонентная эпоксидная смола, которую заливают в каждую форму. Затем образцы помещают под вакуум, который затягивает смолу в пустоты в образце и удаляет пузырьки воздуха. На следующее утро формы извлекают, а на затвердевший образец переносят этикетку. Мы называем такие блоки заготовками, и теперь они готовы к шлифовке. У заготовки после заливки остаются довольно острые края, поэтому мы их сглаживаем, чтобы было удобно с ними работать. По сути, шлифовка заключается в подготовке поверхности для тонкого среза с использованием все более мелких абразивов. Сначала образец шлифуют на алмазном круге с крупным зерном, затем поверхность выравнивают и шлифуют на алмазном круге со средним зерном. На этом этапе в большинстве образцов проводится стабилизация, которая называется поверхностной пропиткой. Когда заготовки снова высыхают, на их открытые поверхности наносится слой смолы. Она заполняет все пустоты и трещины, проникает в материалы, чувствительные к воздействию воды, и не дает загрязнениям проникнуть внутрь. После еще одной ночи отверждения продолжается подготовка поверхности. Излишки смолы удаляются с помощью мелкозернистой алмазной ткани. Затем на шлифовальном круге шлифуется поверхность, на которую будет нанесено покрытие. На этом этапе абразив с размером частиц 18 микрон удаляет все дефекты, оставшиеся после предыдущих этапов обработки, и создает гладкую матовую поверхность, которая затем будет прикреплена к стеклу. Раньше мы вручную гравировали идентификационные номера образцов на каждом предметном стекле с помощью стоматологического инструмента. На самом деле мы до сих пор используем этот метод для нанесения на стекло меток, указывающих на ориентацию и направление. Однако использование лазерного гравера для нанесения идентификационных номеров
номеров образцов упростило процесс и повысило читаемость. Файл загружается из нашей базы данных, пустые предметные стекла выравниваются, и через мгновение весь заказ готов к нанесению покрытия. При нанесении покрытия предметное стекло прикрепляется к подготовленной заготовке. На подготовленную поверхность наносится несколько капель клея, после чего на нее устанавливается предметное стекло. Пузырьки воздуха, попавшие под стекло, удаляются за счет поверхностного натяжения и легкого давления. Затем заготовку помещают под ультрафиолетовую лампу для отверждения клея. Через несколько секунд стекло надежно прикреплено к образцу. Все последующие этапы после нанесения покрытия направлены на постепенное уменьшение толщины стекла до 30 микрон. На этапе обрезки излишки образца отделяются от будущего ультратонкого среза. Обрезные пилы – это самодельные устройства, созданные соучредителями Spectrum. В пильном блоке предметное стекло крепится с помощью вакуума к горизонтальному патрону. Крышка закрывается, чтобы предотвратить разбрызгивание породы и охлаждающей жидкости. Затем снимается груз, удерживающий патрон, и образец под действием силы тяжести проходит через лезвие. Отрезанный образец сохраняется, и при необходимости с него можно снова снять слой и сделать дополнительные тонкие срезы. Толщина среза теперь составляет примерно 500 микрон. Затем предметное стекло помещают в патрон шлифовального станка Hillquist. Конструкция этого станка позволяет удерживать предметное стекло строго параллельно вертикальному шлифовальному кругу. Ориентируясь на показания толщиномера, оператор постепенно опускает станок до толщины среза около 100 микрон. Хотя у станка Hillquist есть датчик, измеряющий видимую толщину, на заключительном этапе шлифовки требуется мастерство оператора. Конструкция этой установки аналогична конструкции шлифовального круга для полировки. На рифленую поверхность круга наносится смесь из 18-микронного абразива и безводной жидкости. Оператор аккуратно шлифует предметное стекло, регулируя давление и тактильную чувствительность, и постоянно проверяет толщину образца в скрещенных поляризаторах. Здесь нам пригодится кварцевый ободок, который образуется при заливке образца. Как и у большинства минералов, у зерен кварца при разной толщине наблюдаются разные интерференционные цвета. При скрещенных поляризаторах эти цвета предсказуемо смещаются по мере уменьшения толщины образца. Для полировки предметное стекло шлифуют до толщины 40 микрон, при которой кварц приобретает лимонно-желтый цвет. Стандартная конечная толщина составляет 30 микрон, при которой кварц становится ярко-белым. Главное отличие в том, полированный образец или нет. Традиционный петрографический шлиф – это самый простой способ подготовки образца. Если его не полировать, то он подходит для исследования в проходящем свете с помощью оптического микроскопа. На поверхность можно нанести минеральные красители, а покровное стекло защитит образец и улучшит оптическую прозрачность. Наиболее востребованным способом подготовки образцов является полировка тонких срезов, которые служат основой для большинства современных методов микроанализа. После окончательной шлифовки и очистки предметное стекло полируют с помощью алмазного абразива с зернистостью 0,5 микрона. После полировки предметное стекло в последний раз очищают и проверяют качество работы. Затем срезы, заготовки и дополнительные образцы упаковывают и отправляют клиентам. Многие образцы, которые мы получаем, проходят именно такую подготовку. Несмотря на то, что в зависимости от характеристик образца и особых требований к анализу могут быть некоторые отличия, основные этапы подготовки остаются неизменными. Спасибо, что присоединились к нам в Back-Inspecta. Мы превращаем образцы в такие тонкие срезы. Я не знаю, что происходит, но происходит вот что.